Снова выплыли годы из мрака и шумят ромашком лук. Мне припомнилась нынче собака, что была моей юности друг. Нынче юность моя отшумела, как подмивший под окнами клен. Но припомнил я девушку умелую, для которой был пес почтальон. Не у всякого есть свой близкий, но она мне как песня была, потому что мои записки из ошейника пса не брала. Никогда она их не читала, и мой почерк ей был незнаком. Но о чем-то подолгу мечтала у Калины над желтым колдом. Я страдал, я хотел ответа, не дождался, уехал, и вот через годы известным поэтом снова здесь, у родимых ворот. Та собака давно околела, но в ту же мазь, что с отливом синь, с лаем листая шалела, меня встрел молодой ее сын. Мать честная, и как же схожа, снова выпала боль в душе. С этой болью я будто моложе, и хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лай ты, не лай, не лай. Хочешь, пес, я тебя поцелую за пробуженной в сердце май. Поцелую, прижмусь к тебе телом, как друга веду тебя в дом. Да, мне нравилась девушка в белом, но теперь я люблю в голубом.